детском саду. Тут много игр. Мне нравится там продукты, во что играть, а еще нравится конструктор. Но мы играем конструктор, продавца, машинки. А еще мы играем музыку. Дочки матери. Надя мама, а я дочь. Мы с девочками всегда играем в конструкторы и строим какие-то игрушки и наиграем ими. Я люблю всегда поиграть и лошадками, и Барби. Это мои любимые игрушки. Моя любимая игрушка – сова. Мне Дед Мороз подарил. Моя любимая игрушка – конструктор. Так интересно, строишь все. Галки разные. А мы тут строим дом. Как мы дом в крепости? Мы играем еще в плазы, собираем плазы. У меня есть фигурки, машины, медведь, волк. Волки, заяц, собачка. Все не круто, селать медведица. Моя любимая игрушка за это игры. Это тоже такие. Один Тобот, другой трансформер. Тобот, это как трансформер, только у них вот там такие жарные, стекло. Когда они говорят, у них там стекло, все, цвета проявляются. Мне нравится заниматься рисованием. Рисовать мам своей, бабушке, бабушке. Вчера мы рисовали Ларе вазу с котиками. Лепили коврики. Снеговиков. Машин. Самолетов. Вертолетов. Красоты. Мне тоже нравится рисовать. Мам. И это. Себя. Вот мы рисовали День Победы. От закаты алые, алые, алые. Перед боем выстрелы не слышны. Полыхнули взрывы, небо обрушилось, солнца не видать, прячет дым, а стена. Спят березы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Там и охранять базу. Давайте будем играть
планету? Планету и все вселенные похожи на нее, и все вселенные совсем одна, что будет делать без нас она. Давай же будем дружить друг с другом, как птица с небом, как ездить с кругом, как парус с морем, как трава с дождями, как дружить с воздухом и все вина. А я хочу быть пожарным. Пожарным. Когда я вырасту, хочу быть пожарным. Очень важная профессия. Потому что тогда не загорятся остальные здания. Я хочу работать воспитателем детского сада, чтобы учить детей. Быть вежливыми, добрыми. Спасибо говорить, пожалуйста, помогать. Я хочу стать строителем. Полицейским. А я стюардессой. Она красивая и умная. Помогает пассажирам во время полета. Я хочу стать, когда вырасту, девочка офицера.